наш милостивый Бог, Ты верный и благой, Ты тот, кто пролил кровь, явил свою любовь. Восседай на троне славы, и вовеки будь прославлен. Ты достоин, святый Бог, преклонят свои колени сотни тысяч поколений пред Тобою, святый Бог. Тебе вся жизнь, Господь, ведь Ты один, любовь нам вечность даровал. Иисус, Тебе хвала, Иисус, Тебе хвала. Восседай на троне славы, и вовеки будь прославлен. Ты достоин, святый Бог, преклонят свои колени сотни тысяч поколений пред Тобою, святый Бог. Восседай на троне славы, и вовеки будь прославлен. Ты достоин, святый Бог, преклонят свои колени сотни тысяч поколений пред Тобою, святый Бог. Будь прославлен, святый Бог, будь прославлен, Иисус, будь прославлен, Бог. Будь прославлен, святый Бог, будь прославлен, святый Бог, будь прославлен, святый Бог, будь прославлен, святый Бог. Восседай на троне славы, и вовеки будь прославлен. Ты достоин, святый Бог, преклонят свои колени сотни тысяч поколений пред Тобою, святый Бог. Восседай на троне славы, и вовеки будь прославлен. Ты достоин, святый Бог, преклонят свои колени сотни тысяч поколений пред Тобою, святый Бог.
Господь Бог, спасибо Тебе. Merci. Merci Dieu. Мы благодарим Тебя за Твою милость. On remercie pour ta grâce. Мы благодарим, что Ты здесь. On remercie que tu es là. Мы благодарим за Твое присутствие. On te remercie pour ta présence. Мы благодарим, Господь, за Твое Слово. On te remercie pour ta Мы parole. благодарим за Твою защиту. On te remercie pour ta protection. Господь, за Твою безопасность. Seigneur, pour ta sécurité. Спасибо Тебе. Merci. Благословляем имя Твое здесь. On, On bénit ton nom parmi nous ici. on bénit ton nom. Merci, Seigneur. Спасибо, Господь. Возвеличиваем Тебя. On te proclame. Возвеличиваем имя Твое. On proclame ton nom. Спасибо Тебе, Господи. Merci, Благослови Seigneur. это собрание, благослови это слово во имя Иисуса Христа. Аминь. Bénis ce culte, bénis tous ceux qui sont là. Amen. Аминь. Amen. Аллилуйя. Alléluia. Итак, буду с вами делиться словом. Название моей темы сегодня «Вы дайте им есть». Donc aujourd'hui, je vais partager la parole de ma prédication aujourd'hui. Donnez-leur vous-même manger. Вы дайте им есть. Donnez-leur vous-même à manger. И Евангелие от Матфея, мы откроем с вами первое место Писания, это будет базовое. De Матфея 14. l'évangile Matthieu 14, 16. И я читаю. Et je lis. И вышел Иисус, увидев множество людей, и сжалился над ними, и исцелил больных их. Когда же настал вечер, приступили к нему ученики его и сказали: место здесь пустынное, и время уже позднее. Отпусти народ, чтобы они пошли в селение и купили себе пищу. Но Иисус сказал им: не нужно им идти, вы дайте им есть. Аминь. Quand Jésus descend de la barque, il voit une grande foule. Son cœur est plein de pitié pour eux et il guérit leurs malades. Le soir arrivé, les disciples s'approchent de Jésus et ils disent: il est déjà tard et cet endroit est isolé. Renvoie les gens dans les villages. Là, ils pourront acheter quelque chose à manger. Jésus leur répond: ils n'ont pas besoin d'y aller. Donnez-leur vous-même à manger. Amen. Amen. Вы дайте им есть. Donnez-leur vous-même à manger. Это очень важные слова, которые я убежден, что Иисус хотел научить ученикам. За пределами чуда, которое произошло, Иисус хотел также чему-то им научить. Jésus, c'est des paroles très importantes que Jésus voulait apprendre à ses disciples. И за пределами, au-delà du miracle, Au-delà des miracles qui se passaient. Иисус хотел им чему-то научить. Jésus voulait leur enseigner quelque chose, leur apprendre quelque chose. Итак, ситуация такова, что Иисус учил, это было много, более 5000 человек. C'était une situation où Jésus apprenait. Il y avait plus de 5000 personnes. И это уже долго было. Et c'était déjà long. Ну, это как бы в скобках, поэтому когда пастор иногда время превышает, пастор не единственный, Иисус это делал иногда. Quand Хорошо. le pasteur dépasse un peu ce temps, c'est pas juste lui. Аминь. Аминь. Я по Писанию. Иисус так запроповедовался, что просто, ну все, уже 3 дня он. Et Jésus apprenait tellement de choses et parlait tellement que voilà, c'était 3 jours. И в какой-то момент Et à un certain moment, ученики обнаружили, les disciples, ils ont trouvé что уже много времени, как народ находится около их. que déjà à ce temps même, il y avait beaucoup de personnes qui les entouraient. И они находятся в пустыне. Et ils étaient dans un endroit désert. И они приходят к Иисусу Христу. Et ils s'approchent à И Jésus. говорят: Иисус, Jésus посмотри, regarde столько людей le вокруг nombre de нас. gens qui sont autour de И nous. давайте так мы сделаем. Мы отпустим их. Они пойдут по селениям где-то рядом. Et allons les libérer pour qu'il y ait quelque part autour de Они nous. себе найдут пищу. Ils vont se trouver à И manger. может потом покушать, потом уже там уже посмотрим, что будет дальше. Et nous aussi, on pourra manger et on va voir ce qui va se passer par la suite. Но Иисус говорит им: нет, ребята. Mais Jésus dit non, non, non. Вы Vous, дайте им есть. donnez-leur à manger. Об этом чуде сказано во всех Евангелиях. De ce miracle, il dit dans tous les évangiles. Не о всех чудесах есть повествование во всех Евангелиях, но это чудо в 4 Евангелиях есть. Mais pas tous les miracles sont dans les 4 évangiles, mais ce miracle, il est dans les 4 évangiles. Ученики поступили, как каждый из нас мог бы поступить. Les disciples, ils se sont comportés comme chacun de nous, on pourrait se comporter. Извините, Иисус,
Чем они от нас отличаются? Есть проблемы, пусть каждый идет решать свои проблемы. Je m'excuse, Jésus. Comment il se différencie de nous? Si quelqu'un a ses problèmes, qu'il aille les régler tout seul. Вот, нету пищи, ну вот пусть каждый уйдет и найдет себе свое решение. Voilà, il n'y a pas de nourriture. Pour que chacun aille et va trouver sa propre nourriture. По крайней мере, у нас есть решение, чтобы каждый решил свой вопрос. Si on a tous une solution, on va résoudre, on va solutionner. Но Иисус на них посмотрел, Mais Jésus les a regardés. потому что это было похоже Parce на, que на c'était- то, что, знаете, моя хата с ressemblait à- края. То есть каждый решает, вот вы туда идите, кто найдет, тот найдет, кто не найдет, но кто его знает. Ça ressemblait à quelque chose que quelqu'un va, trouve, c'était chacun pour soi. И один из учеников Иисуса Христа, Et un он des disciples de Jésus-Christ, нашел у одного мальчика, il a trouvé chez un garçon, что у того мальчика было 5 хлебов и 2 рыбы. ce garçon, il avait 5 pains et 2 poissons. То есть 5 хлебов и 2 рыбы. 5 pains et 2 poissons. И, конечно, этот мальчик брал этот запас не для всего народа, понятно. Bien sûr, le garçon n'avait pas ses réserves pour toute Это la было foule. его пропитание, так назовем. C'était sa nourriture. И один из учеников находит эта пища у этого мальчика. Et un des disciples trouve ce garçon avec sa nourriture. И Иисус, Et Jésus когда мы видим дальше чудо, берет это, prend cela, умножает, le multiplie, и он этим накормил все, которые там были. et il a nourri toutes les personnes qui étaient Там было là-bas. 5000 мужчин, Il y avait- не считая женщин и детей. Il y avait 5000 hommes, sans compter les femmes et les enfants. И еще осталось. Et il restait encore. Конечно, мы понимаем прекрасно, что это чудо, речь идет конкретно о восполнении материальных нужд. On voit concrètement que c'est un miracle et que ça complète les besoins matériels. Но я возьму немножко Mais moi, je vais prendre un peu и немножко в другую сторону пойду. et je vais aller dans une autre direction, Объясняя при том, что expliquant que в этом чуде, на самом деле, это было чудо материальное восполнение. dans ce miracle, il avait un miracle matériel. Но я верю, что здесь есть много таких принципов, которые мы можем взять для себя, для своей жизни. Mais je crois que dans cette situation, il y a beaucoup de principes qu'on peut appliquer à notre vie. Потому что церковь встречается, или же церковь находится в обществе, где есть также различные проблемы, различные нужды, и где есть голод также у людей. L'Église se trouve dans un endroit où il y a différentes opinions et que les fins sont différentes. И также Библия говорит нам, что бывает и голод по Слову Божьему. Et la Bible nous déclare aussi qu'il peut avoir la faim par la parole de Dieu. Библия говорит нам, что есть также бывает голод именно потому, что люди не знают, то есть они изголодают по Слову, по пище духовной. Et la Bible nous déclare qu'ils ont faim par la parole de Dieu. Место здесь пустынное, и время уже позднее, уже вечер. Ici, l'endroit, il est désert et il commence à faire tard. Иисус говорит, вы дайте. Et Jésus leur dit, donnez-leur vous-même à manger. Обычно мы можем дать, исходя из того, что у нас есть. Habituellement, on peut donner avec ce que nous avons. Если ничего у нас ничего нету, но что я могу дать, если у меня ничего нету самого? Si nous n'avons rien, qu'est-ce qu'on peut donner? Но Иисусу как бы, мне кажется, как бы ему было не так важно. Mais Jésus, je crois que pour lui, c'était pas important. Потому что ученики к нему пришли. Parce que les disciples se sont rapprochés de lui. Он мог сказать, Il pouvait dire, сейчас я им дам поесть. maintenant, je vais leur donner à manger. В конце концов, так и случилось. En fin de compte, c'est ce qui Но он est говорит, arrivé. вы дайте им есть. Mais il leur dit, donnez-leur vous-même à manger. То есть, другими словами, согласно этому стиху, Иисус знал, что ученики способны что-то дать. En d'autres mots, Jésus, il savait que les disciples pouvaient donner quelque chose. Amen. Amen. Иисус понимал, что ученики могут что-то дать. Et Jésus comprenait que les disciples pouvaient donner quelque chose. Но ученики были удивлены, потому что они знали, что им нечего дать. Mais les disciples étaient surpris parce qu'ils n'avaient rien à donner. Но Иисус знал, что у них есть что давать. Mais Jésus savait qu'eux, ils pouvaient donner quelque chose. Как я сегодня, когда готовился,
Comme je me préparais à cette prédication, ya napisali sibe takoyo virageni ana munesina pandravelas. je me suis écrit cette expression. Dwie phrases. 2 phrases. Pierwsza phrase ta ученики spрашивают. Première phrase, c'est les Они disciples ученики qui говорят: demandent. место здесь пустынное, и уже настал вечер. Отпусти народ. Les disciples disent, il est déjà tard et cet endroit est isolé. Renvoie les gens dans les villages. А Иисус отвечает: Et Jésus répond, еще не вечер, все только начинается. et ce n'est pas encore le soir, tout commence. Амен. Amen. Иисус говорит: еще не вечер. Il n'est pas encore tard. Еще не Il n'est вечер. pas encore tard. Все только начинается. Tout ne fait que commencer. Послушайте, у Иисуса всегда есть оригинальный путь, как принести решение в жизни людей. Jésus, il a toujours un moyen Оригинально. original pour amener une solution. Иисус хочет помочь. Et Jésus veut aider. Иисус желает восполнить нужды. Et Jésus veut Combler les besoins. Амен. Amen. Итак, вы дайте им есть. Donnez-leur vous-même à manger. Иисус верит в тебе, Он верит во мне. Et Jésus croit en Меня. toi, croit en moi. Он верит, что ты имеешь нечто, Il croit que vous avez quelque chose. quelque chose. Чаще всего мы не подозреваем о том, что, возможно, у нас что-то есть. Des fois, ne pensons pas que nous avons quelque chose. Но Иисус знает, что у нас есть. Mais Jésus sait qu'on a quelque chose. Библия говорит нам, La Bible nous dit что когда мы приходим в Царство Божие, que quand nous venons au royaume de Dieu, некоторые вещи по-другому функционируют или же работают. Certaines choses fonctionnent d'une autre façon. Есть то, как в этом мире мы привыкли жить или привыкли оперировать. Comme nous, on s'est habitué à certaines opérations dans notre vie. Есть то, как Бог функционирует в Царстве Божьем. Il y a une façon que Dieu fonctionne dans le royaume de Dieu. Иисус дает серьезный урок. Et Jésus donne un cours sérieux. Вы дайте им есть. Donnez-leur vous-même à manger. Один ученик нашел 5 хлебов и 2 рыбы. Un disciple a trouvé 5 pains et 2 viandes. Он взял это малое, Il a pris ce petit он принес, и они отдали Иисусу. et l'ont pris et l'ont donné à Jésus. Иисус помолился, поблагодарил Бога. Jésus a prié Dieu. Он взял это, опять передал им. Il a pris de nouveau et il a donné à ses disciples. Он говорит: теперь идите и отдайте народ. Maintenant, allez-y et donnez-leur. Я хочу заметить, что в этом чуде Je veux que vous remarquiez que dans ce miracle, посредником между Иисусом Христом и народом, который в чуде нуждался, послужили ученики. donc le pont qui était présent dans ce miracle, c'était les disciples qui étaient entre Иисус мог бы сказать: дайте peuple et это, Jésus. помолиться, потому что народ, приходите, берите, там просто там будет гора хлеба, и идите, вот берите каждый, кто хочет. Jésus aurait pu juste prendre les pains et les poissons et ensuite prier et les donner au peuple. Значит, в этом также есть урок, что Бог желает восполнять нужды других людей через тебя, через меня. Donc là, ici, il y a aussi un cours qui dit que Jésus veut qu'on comble les besoins des autres à travers nous, à travers vous. Пусть это будут духовные нужды, Que ce soit dans des besoins spirituels, пусть это будут материальные нужды. des besoins matériels. Ты и я, Toi et moi, мы можем nous pouvons быть каналом, être le canal через который Бог à travers lequel Dieu будет восполнять нужды людей. va combler les besoins du peuple, du gens. Ты и я, Toi et мы moi. можем быть On peut être каналом, le canal через который par Бог lequel будет восполнять. Dieu va combler les besoins. Я не говорю, что мы можем быть каналом, который Бог будет восполнять, Je будет dis pas, наполнять. Нет. je veux pas dire qu'on est le canal que Dieu va combler.
Потому что очень часто это позиция, которая нам всегда больше всего нравится, что мы канал, и Бог меня наполнит. Habituellement, on aime être dans la position que nous, on est le canal et Dieu nous comble. Но Бог желает, чтобы мы были каналом через. Mais Dieu veut qu'on soit le canal à travers lequel То есть мы будем пропускать через себя то, что Бог желает дать этому миру. Donc, nous, on va laisser passer à travers ce que Dieu veut qu'on donne pour le monde. Если мы хотим, чтобы этот мир получал любовь от Бога, мы хотим, Боже, я хочу чувствовать Твою любовь. Я хочу, Бог говорит, да, но я хочу, чтобы любовь пришла к Тебе, но она пошла дальше. Nous, on veut ressentir l'amour de Dieu. Donne l'amour, Dieu, oui, mais il faut prendre cet amour et la donner aux autres. Боже, мне финансы. Хорошо, я хочу дать Тебе, но что так же они пошли дальше. Dieu, j'ai besoin des finances, j'ai besoin d'argent. Oui, je vais te donner l'argent, mais donne ça aux autres aussi. То есть нам нужно себя позиционировать таким образом, что Бог, я хочу быть каналом, Il faut se positionner de cette façon pour que nous, on puisse être des canaux через который приходит благословение. à travers lesquels il va avoir la bénédiction. Но мы понимаем прекрасно, что когда нефть проходит через трубопровод, несколько, какой-то слой жира все равно остается в стенках. Quand ça soit réel, quand quelque chose passe à travers le canal, quelque chose reste dans le То canal есть aussi. ты точно не проиграешь. Es-tu certain que tu ne vas pas perdre? Аминь. То есть ты точно не проиграешь по-любому. C'est certain que tu ne vas pas perdre. Но Бог желает, чтобы ты и я мы были каналами. Mais Dieu veut que toi et moi nous soyons Но в des чем canaux. проблема прежде всего? Mais c'est quoi le В problème? чем ситуация прежде всего? C'est quoi la situation dans ce... Библия говорит нам, La Bible nous déclare в Римлянам 12 главе, чтобы мы Romains- обновляли свой разум. que nous Renouveler. qu'on renouvelle notre raison, Connaissance, raisonnement. notre raisonnement. Библия говорит, чтобы мы обновляли свой разум. La Bible nous déclare pour qu'on renouvelle notre Мы можем raisonnement. открыть Римлянам 12 главу, стих 2. On peut ouvrir Romains chapitre 12 verset 2. Римлянам 12, 2. Romains 12 2. Если у вас есть открытие, мы можем. Написано, чтобы мы обновляли. И не сообразуйтесь с веком этим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познать, что есть воля Божья, благая, угодная и совершенная. Ne suivez pas les coutumes du monde où nous vivons, mais laissez Dieu vous transformer en vous donnant une intelligence nouvelle. Ainsi, vous pourrez savoir ce qu'il veut, ce qui est bon, ce qui lui plaît, ce qui est parfait. Аминь. Amen. Итак, почему важно обновление разума? Pourquoi il est important de transformer notre intelligence? Потому что каждый из нас, хорошо, не мы все, но некоторые из нас, Quelques-uns d'entre nous, и я являюсь частью этих некоторых. et moi je fais partie de ces quelques-uns, Мы привыкли быть в позиции ожидающих. on est habitué d'être dans une position de recevoir. То есть, мне должны помочь, меня должны благословлять, обо мне должны заботиться и так далее. Это мы живем в таком мире, где люди, мы все эгоисты. On doit recevoir, on doit obtenir la bénédiction. On vit dans un monde où on est, entre parenthèses, égoïste. Мы хотим, чтобы наши нужды восполнялись. On veut que nos besoins soient comblés. Мы хотим, чтобы внимание было мне. On veut que l'attention soit portée à nous. Мы хотим, чтобы нас благословляли. On veut qu'on nous bénisse. В этом желании ничего плохого нет. Dans cette volonté, il n'y a rien de mauvais. Но когда мы переходим в Царство Божие, Mais quand nous allons au royaume de Dieu, Бог желает, чтобы мы поменяли мышление. Dieu veut qu'on change notre raisonnement. Потому что если мы в Царстве Божьем будем продолжать иметь то же самое мышление потребителя, как сказать, которому всегда, чтобы к нему, чтобы ей, тебе, то в Царство Божие так не функционирует. Si nous entrons dans le royaume de Dieu et nous avons la mentalité que nous, on doit toujours combler nos besoins, que moi je suis au centre de tout, ça ne va pas fonctionner. Так не должно быть. Ça ne doit pas être comme ça. Потому что Иисус говорит, вы дайте им есть. Parce que Jésus dit, donnez-leur vous-même à Как вы manger. думаете, ученики, что они не были голодные? Неужели там Иисус с учениками были, и ученики там приходили, бутерброды кушали, потом шли к народу, опять они приходили, кушали, а народ там сидит голодный. Они все были в той же ситуации.
Vous croyez quoi? Les disciples, ils ne l'avaient pas fait? Non, ils étaient dans la même situation que les gens qui étaient autour de eux. Мы должны обновлять свой разум Nous devons transformer notre intelligence посредством Слова Божьего. avec la parole de Dieu. Потому что Библия говорит, что когда мы обновляем разум, это и есть воля Божья. La parole nous déclare que quand on transforme notre intelligence, c'est la volonté de Dieu. Это воля Божья. C'est la volonté Она de Dieu. благая, она угодная, она совершенная. Elle est bonne, elle est parfaite. Она приходит через обновление разума. То есть, когда мы меняем то, как мы думаем. Elle arrive quand nous, on change la façon qu'on pense. Когда мы начинаем думать таким образом, то, как думает Бог. Quand on commence à penser comment Dieu penserait. А как если Бога не вижу, как мне знать, как думает Бог? Comment, Посмотри в Его Слове. comment est-ce que je peux savoir comment Dieu pense? Regarde sa parole. Итак, нам нужно обновлять разум. Il faut transformer notre intelligence. Потому что я заметил, Parce que j'ai remarqué, что находясь в каких-то сложностях или трудностях или проблемах, quand on est entouré, des fois quand on a un problème, словно через время начинаем отождествлять себя с проблемой. То есть не то, что у нас есть проблема, мы являемся теперь проблемой. des fois on commence à penser que quand les problèmes nous entourent, on commence à penser que nous, on est le problème. То есть со временем как бы мы становимся уже проблемой. То есть не то, что у нас проблема, мы становимся сами уже проблемой. Après un certain temps, c'est pas que on a des problèmes, on devient le problème. Потому что мы живем только этой ситуацией. Parce que nous vivons seulement de cette situation. Встаем этой ситуации. Nous, on se lève avec cette situation. Все у нас происходит. То есть начни с ним разговор о стадионе Олимпийском, закончи с его проблемой. Tu vas commencer avec parler avec lui au stade olympique, tu vas finir avec un problème. Начни с ним говорить, я не знаю, о Юрии Гагарине, закончи с его проблемой здесь в Канаде. Commence à parler avec Yulia Gagarina, tu vas finir avec un problème ici. Юрий, не Юлия Гагарина. Yuri. Новое поколение. Ну, новое поколение. Знаете, они... Кто такой Гагарин? Nouvelle génération. Итак, святые, есть такие люди, я не знаю, вы такие замечали, то есть ты ему, ты даже не заметишь, как вы уже говорите о его проблеме. Vous allez même pas remarquer comment vous vivez dans les problèmes. Не, как, ты даже не заметишь, как вы уже говорите о его проблеме. То есть вы начинаете о чем угодно, даже не связи с этой проблемой нет, вообще очень далеко. Но каким-то образом ты окажется, что вы уже говорите о его проблеме. Vous allez même pas remarquer comment vous allez commencer à parler des problèmes. Послушайте, Écoutez, нам нужно обновлять разум. il faut transformer notre intelligence. Потому что если у тебя, если у меня остается именно такой позиции, такое мышление, что у меня проблемы, я никогда не могу даже думать, что я могу кому-то помочь. Si nous allons rester penser que on a des problèmes, on est le problème, ce sera impossible de pouvoir aider quelqu'un. Ты даже не допустишь такой вариант, что я могу быть ответом для кого-то. Tu vas même pas prendre comme solution que toi tu peux être une solution au problème. Но согласно воле Божьей, Mais en entente avec la volonté de Dieu, ты и я, toi et moi, мы являемся nous sommes решением la solution для этого мира. pour ce monde. Ты и я, Toi et moi, мы являемся nous sommes la solution. носителями решения для людей этого мира. Nous sommes la solution pour le monde. Скажешь, пастор, ты о чем говоришь? Ты знаешь мои проблемы, опять то же самое. Écoutez, pasteur, comment vous savez c'est quoi mes problèmes? Et voilà encore. Амен. Amen. Итак, дорогой брат, дорогая сестра, Chers frères et sœurs, смотрите, regardez. в этом чуде, которые участвовали ученики во второй главе Деяний апостолов. Dans ce miracle que les disciples participaient dans la deuxième, Deuxième dans, chapitre, dans le Actes deuxième des chapitre, Apôtres. Dans le livre des Actes des Apôtres. dans le livre des Actes. Написано, что когда ученики увидели этого хромого, который... А 3 глава, да? 2 это Излияние Духа Святого, 3 глава, да?
Tretьей главе. C'est la troisième chapitre. Написано, что он сидел и смотрел, чтобы получить от них помощь. Il est écrit dans ce chapitre qu'il y avait un mendiant qui était assis et qui regardait les disciples avec de l'aide, Желая получить что-нибудь от них. voulant avoir quelque chose, recevoir quelque chose de. Когда ученики пришли, Quand les disciples sont arrivés, они, написано, что они, смотрившись, то есть они посмотрели пристально на него, il est écrit qu'ils l'ont regardé. он туда приходил, чтобы просить, что он просил милостыни, то есть деньги. Il était là-bas pour demander de l'argent. Смотрите, Regardez, ученики Иисуса Христа, les disciples de что они Jésus-Christ, отвечают ему? qu'est-ce qu'ils lui répondent? Может быть, знаете, серебра и золота нет у нас. L'argent et l'or, nous n'avons pas ça. То есть, другими словами, Donc, en d'autres mots, ты сейчас ищешь серебра и золото. tu cherches en ce moment l'or et l'argent. Ты на меня смотришь, чтобы я тебе дал серебра или золото. Tu me regardes en ce moment pour que je te donne de l'argent ou de l'or. Но у меня Mais moi, тоже нет этого. mais moi aussi, je n'ai pas ça. То есть, другими словами, и у тебя, и у меня та же самая проблема. En d'autres mots, toi et moi, nous avons le même problème. Так же или не так? C'est comme ça ou То c'est есть, pas comme мы ça? с тобой находимся в той же самой проблеме. Toi et moi, on se trouve dans le même problème. Одинаковая финансовая ситуация. Même situation financière. А если еще посмотреть внимательнее, Et si on regarde attentivement, скорее всего, у него уже были какие-то заначка, уже были там. Он там же каждый день приходил, сидел. Ну, вот, давайте нормально, мы нормально мыслим. nous pensons Его там normalement. приводили, сажали там с утра до вечера. Это был бизнес. C'est juste le Проект. business. То есть, приводили, сажали. Недавно я видел по телевизору там одну бабушку, там как бабушку, ну, она тут сидела, там вроде как просила милости, а где-то издалека, ну, люди заметили, что я была молодая девушка, как бы, типа, Жуана там делал вид, они подошли, парни там ее вытрусили все, сняли все, ну, бабушку, да, псевдо-бабушку. И потом увидели, что какая-то молодая девушка, там столько денег у нее уже было там. Я, ну, да, молодая бабушка была там. То есть, на данном этапе, если быть честным, вот в этой секунде, ну, взять в это время, Dans ce temps, этот хромой, который там просил, ce mendiant qui я demandait, допускаю, что у него было хоть что-то, а у этих вообще ничего не было. je crois que lui, il avait quelque chose, mais les autres, ils n'avaient rien. Но просто его мышление было таким всегда. Mais sa pensée, elle était toujours comme ça. Дайте мне. Donnez-moi. Поэтому всегда просили. C'est pour ça qu'elle demandait toujours. Я вам честно скажу, иногда, когда мы проходим по этим улицам, да, Des fois, quand on se passe à travers les люди, rues, которые нам просят, les personnes qui nous demandent, я, поймите меня правильно, вот, в эту секунду иногда у нас даже ничего, у нас даже меньше, ну, чем, возможно, они уже получили этот день. Я, грубо говоря, поймите правильно, это мне высмеиваю, я просто показываю картину. des fois, à cette seconde, des fois, on a même moins que la personne qui И у нас demande. ты берешь $2, ты берешь $2, который тебе был, но у него там уже, вот, в кармане, там уже, за это время уже $15. Des fois, toi, tu По voudrais идее, donner. ты можешь сказать, извини, можешь мне дать, дай мне что-нибудь. Он скажет, ты что? Это ты мне должен дать, потому что его мышление по-другому не допускает. Des fois, tu peux donner un 2$, mais tu vois, il a déjà ramassé $15 dans la journée. C'est toi qui devrais demander, donne-moi de l'argent. И ученики сказали, послушай, у нас та же самая проблема. Et les disciples, ils ont dit, toi, nous нас avons la même тоже situation que ничего toi. нету. Nous aussi, nous n'avons rien. Но послушайте, Mais écoutez, но они на это не остановились. ils ne se sont pas arrêtés là. Потому что, возможно, Parce que il est possible, у меня есть очки, как у тебя есть очки, но это не говорит о том, что я не могу молиться, чтобы ты получил исцеление, получил зрение. c'est pas parce que moi et toi, nous portons des lunettes que je ne peux pas prier pour Là, toi David que est tu pogné. aies la Вы vision. понимаете, о чем речь идет? Vous comprenez ce que je veux dire? Возможно, я ношу очки, Peut-être je porte des lunettes, но это не означает, что я не могу молиться за тебя, чтобы ты, который в очках, чтобы ты начал нормально видеть без очков. mais ça ne veut pas dire que je ne peux pas prier pour toi, toi qui as des lunettes, pour que tu puisses bien voir. Надо знать, что у тебя что-то есть. Il faut savoir que tu as И quelque chose. ученики сказали, Et les disciples, ils ont dit, то, что имею, ce que j'ai, даю тебе. je te le donne. Серебра и золота у нас нету. Argent et or, nous n'avons pas cela. Но есть что-то другое, которое у Mais меня nous есть. avons autre chose. Я могу восполнить другие твои нужды. Je peux combler tes autres besoins. Вот, мы с вами
Donc toi et moi, Каждый христианин, chaque нам chrétien, нужно именно так рассматривать свою пребывание в Царстве Божьем. nous devons regarder de même la présence de Dieu. Ты и я, Toi et moi, ты являешься решением каких-то вопросов в моей жизни. Я являюсь решением каких-то вопросов в твоей жизни. И мы вместе являемся решением вопросов для этого мира. tu es une solution pour moi. Moi, je suis une solution pour toi. Et nous sommes une solution pour le monde. Аминь. Amen. Никогда не оставайся в таком мышлении, что именно мне, если это мышление продолжает так быть, ты никогда не сможешь посмотреть рядом с тобой на нужды другого человека. Il faut changer de raisonnement. On ne doit pas avoir le raisonnement que nous avons besoin de quelque chose. Il faut combler nos besoins. Il faut regarder les personnes qui sont autour de nous. Я не сторонник такого учения, что нужно смотреть на те, которые хуже нас живут, чтобы сказать: о Богу, спасибо тебе. Я это не говорю. Je ne dis pas qu'il faut regarder sur les personnes qui vivent moins bien que nous pour dire que nous, on vit Да нет, bien. не в этом я говорю. Я C'est говорю pas ça que je о veux dire. мышлении. Je parle du Есть, raisonnement. к великому сожалению, Pour un grand malheur. Библия учит нас, чтобы мы восполняли нужды друг друга. La Bible nous dit qu'il faut qu'on comble les besoins de chacun. Но некоторые думают, что Библия говорит, что чтобы восполняли их нужды. Mais certains pensent que la Bible dit qu'il faut qu'on comble nos besoins, Non, leurs besoins. leurs besoins. Нет. Мы, то есть в этом мы, каждый не должен выбрать для себя сторону, которому восполняют. Каждый должен взять сторону активную, которая восполняет, исходя из того малого, который есть. Donc chacun doit prendre une position active de ce qu'il n'a pas, de ce qu'il a peu. Как ты думаешь о себе? Comment tu penses de toi? Думаешь ли ты, что ты можешь дать хлеб кому-то? Penses-tu que tu peux donner le pain à quelqu'un? Думаешь ли ты, что ты можешь восполнить нужду, чью-то нужду? Est-ce que tu penses que tu peux combler les besoins d'une personne? Бог говорит, что ты можешь. Dieu dit que tu peux. Ты можешь. В тебе что-то есть. À l'intérieur de toi, il y a quelque chose. Давайте откроем книгу Судей. Ouvrons Шестую le главу. livre de Juges, chapitre 6. Это история о Гедеоне. C'est l'histoire de Gédéon. Судьи. Откройте, пожалуйста. Juge 6. Это с 11 стиха будет. Du verset 11. Я читаю. Je lis. И пришел ангел Господень и сел в Офре под дубом, принадлежащим Иоасу, потомку Авиезерову, сын его. Гедеон выколачивал тогда пшеницу в точиле, чтобы скрыться от мадианитян. И явился ему ангел Господень и сказал ему: Господь с тобою, муж сильный. Гедеон сказал ему: Господин мой, если Господь с нами, то отчего постигло нас все это? И где все чудеса Его, о которых рассказывали нам отцы наши, говоря: из Египта вывел нас Господь. Ныне оставил нас Господь и предал нас в руки мадианитян. Господь воззрел на него, сказал: иди с той силой твоей и спаси Израиля от руки мадианитянин. Я посылаю тебя. Гедеон сказал ему: Господи, как спасу я Израиля? Вот и племя мое, и колени Манасином самое бедное, и я в доме отца моего младший. И сказал ему Господь: я буду с тобою, и ты поразишь мадианитян, как одного человека. Аминь. Итак, в этой истории мы видим Гедеона. Dans cette histoire, on voit Gédéon. Израиль, они были в угнетении. Donc Israël était Dans dans un l'oppression. mauvais temps. Потому что мадианитяне приходили, они забирали у них хлеб, забирали пищу у них постоянно. Parce que les Madianites, ils arrivaient, ils prenaient toujours la nourriture. И написано, что Гедеон даже спрятался, он выколачивал пшеницу. То есть он на такое место, он просто он спрятался, хоть что-то делать, но в тайне уже. Mais Gédéon, il s'est caché, mais il faisait quelque chose en secret. И ангел явился ему. Et un ange est venu devant lui. И смотрите внимательно, что ангел говорит ему. Et regardez attentivement ce que Это l'ange lui dit. приветствие ангела к нему. C'est le salut de l'ange. Написано здесь, стих 12. Господь с тобою, муж сильный. Le Seigneur est avec toi, combattant courageux. Он прячется, Il se cache,
On tam pshenicу ели или там выколапчивает, il fait le blé, но ангел появляется, mais l'ange arrive и ангел говорит, Господь с тобою, и кроме того, ангел говорит, что ты муж сильный. et l'ange lui dit, le Seigneur est avec toi, combattant courageux. То есть, Гедеон не понял, Gédéon il n'a pas compris. что за приветствие, C'est quoi ce salut? какой я муж сильный. Comment je ne suis pas un combattant Наверное, courageux? ты, наверное, не тут адрес, ну, может быть, другому человеку говорили это, но не мне. Tu t'es sûrement trompé d'adresse, mais pas à moi. О каком муже сильном ты говоришь? À quel combattant courageux tu parles? Разговор продолжается. La discussion continue. Но там потом еще Бог оставил нас и так далее. Но это не моя тема. Дальше, стих 14 написано. Господь воззрел на него, сказал, Le Seigneur se tourne vers lui et lui dit, иди с той силой твоей. avec la force que tu as, Бог не говорит ему, иди, я тебе даю силу. Dieu ne lui dit pas, va avec la force que je te donne. Но Бог говорит ему, иди с той силой Dieu твоей. dit, avec la force que tu as. Гедеон, оказывается, что он не подозревал, что у него сила есть. Et Gédéon ne pensait pas qu'il n'avait une force. И даже когда ангел пришел, Et quand l'ange est arrivé, ангел с ним здоровается. Вау, Господь с тобой, муж сильный. et même quand l'ange vient le saluer, l'ange lui dit, combattant courageux. И несмотря на то, что Гедеон там, почему это с нами, почему так, Бог как бы это слышит. Отвечает ему, я буду с тобой, муж сильный. Même si Gédéon demandait, pourquoi tu es là, pourquoi est-ce que tu as choisi mon peuple, Dieu lui dit, combattant courageux. Послушайте, это то, что я хочу тебе сказать, хочу себе сказать. C'est ce que je veux, écoutez, c'est ce que je veux dire à vous et à moi. Потому что Бог потом через Гедеона принес избавление Израиля. Parce qu'après, Dieu, à travers Gédéon, a libéré Israël. Через того, кто о себе думал, что он ничто, что его колено самое бедное, то есть, Господь, наверное, ты, наверное, перепутал адрес. À travers une personne, à travers Gédéon qui pensait qu'il n'était personne, et il faisait partie du clan le plus faible. Не то, что я, как муж, уже, даже колено, даже колено моя вообще, как ты даже мог о таком колене вспомнить? Pas juste moi, mais juste mon clan. Comment est-ce que tu pouvais te souvenir d'un clan, de mon clan? Послушайте, независимо от твоего происхождения, от того, что ты проходишь, какая ситуация, Бог говорит о тебе, что ты сильный, ты сильная. Peu importe d'où tu viens, tu passes à travers quoi, Dieu te dit que tu es fort. Бог говорит, ты сильный, Dieu dit que tu es fort. ты сильный, Tu es ты fort. сильная. Tu es Я fort. сильный. Послушай, Je suis это fort. то, что Бог говорит тебе сегодня. C'est ce que Нам Dieu te dit нужно aujourd'hui. начинать отождествлять себя, то есть вести себя в соответствии с тем, что Бог говорит о нас. Бог говорит, что ты сильный. Il faut être conscient de ce que Dieu nous dit, qu'il nous dit qu'on est fort. Поменяй мышление. Change ton Не raisonnement. думай, как Гедеон. Ne pense pas comme Gédéon. Мое колено такое, какое-то такое. Mon clan, il est comme ça. Если бы у меня папа был богатый, Si j'étais riche, если бы я получил, как иногда, знаете, такие, как в детстве, да, мы все такие, я хотел, если бы я шел и раз получил, вот, раз поднял, миллион пропал на вот, в дороге, раз, вот, я получил миллион, что я сделал, вот. Послушайте, у тебя самый добрый папа, самый богатый папа, это твой папа. tu as le père le plus riche, tu as le père le plus gentil, c'est ton père. Амен. Amen. Меняй мышление о себе. Change ton raisonnement de toi-même. Потому что любой человек, Parce que n'importe quelle который personne, неправильно думает о себе, даже Бог не сможет ему помочь. une personne qui ne pense pas de la bonne façon de lui-même, même Dieu ne pourra pas lui aider. То есть даже сам Господь Бог тебе, мне не поможет, если мы сами себя уже позиционируем таким образом, что с меня, ну какая польза с меня в этой жизни? Même le Seigneur, notre Dieu, ne peut pas nous changer si on pense de cette façon de nous-mêmes. Это коробка, это барьеры, которые ты или же я, мы выдвигаем вокруг себя. C'est une boîte, c'est des barrières que nous nous mettons autour de nous. Бог говорит, ты муж сильный, Dieu dit, combattant ты courageux, женщина сильная. tu es une femme forte. Амен. Amen. И ты можешь дать есть. Et toi, кому-то tu peux другому. donner à manger. Ты можешь восполнить нужды других людей. Tu peux combler les besoins des autres. Ты можешь быть каналом благословения для других.
Tu peux être le canal de bénédiction pour les autres. Да, я, возможно, не могу тебе благословить 5 $, но я могу благословить церкви моей улыбкой, моим прекрасным настроением. Oui, peut-être je ne peux pas donner 5 $, mais je peux bénir l'église avec mon sourire. И есть люди, я еще дома, даже на собрание не пришел, я знаю, встречу его, увижу, нет улыбки на лице. Des fois, même, То есть я еще дома, я даже еще не вышел. Я даже не знаю, будет человек, не будет. Я знаю, что когда мы встретимся, скорее всего, не будет улыбка. même si je suis à la maison, quand je m'en viens pour le rencontrer, je sais déjà qu'il ne va pas avoir de sourire. Простите, пожалуйста, я просто как бы, ну, почему так? Mais pourquoi c'est comme ça? Почему как бы заставлять, чтобы к вам как вызывать специальное сострадание? Pourquoi il faut appeler la Смысл. souffrance? C'est quoi? Правильно, вызывать raison. жалость. Какой-то вызывать, ну, специально. Почему? Pourquoi? От того, что у тебя этого нету, жизнь на этого не заканчивается. C'est pas parce que tu n'as pas ça que la vie s'arrête. Ладно, хорошо. Я могу слышать. Пастор, тебе легко говорит. Moi, j'entends, pasteur, peut-être c'est facile pour toi de dire. Если бы ты был в моей ситуации, Si tu étais seulement dans ma situation, ты бы знал, как tu говорить. saurais. А я тебе скажу. Et moi, je te dis, Ты говоришь, если бы ты были, то есть ты допускаешь, что я кот могу в твоей ситуации быть. Это уже хорошо, что я могу быть. А если бы я тебе позвал быть, тебе даже не захотел прийти в эту ситуацию. tu dis que peut-être si tu étais à ma place, mais Знаете, мы привыкли всегда в своей ситуации, да, поднимать как свои проблемы. Это иногда два человека встречают, разговаривают. У меня такая ситуация, а у тебя там ничего, а у меня. То есть, вот, я не знаю, почему это так, но не вы, я тоже этим страдаю. Ну, знаешь, ты начинаешь говорить, он начинает тебе, ты сидишь, думаешь, ну, ты даже его даже до конца не слушаешь. То есть даже до конца его не выслушиваешь. А у меня такая просто. И ты начинаешь свою. Послушайте. Мы все проходим определенные трудности, определенные ситуации в жизни. on passe à travers des choses difficiles chacun. Есть реальность и есть истина. Il y a la vérité, il y a la réalité. Реальность сегодня, завтра может поменяться, но истина остается то же самое истина. La réalité peut changer demain, mais la vérité va être la même. Нам нужно верить в истину Божью. Il faut croire à la Нам нужно vérité de Dieu. держаться истиной. Il faut И dire- Библия говорит, что ты благословенный человек. Et la Bible dit que tu es Что un ты homme béni, благословлен. que tu es И béni. я понимаю сразу, Et je comprends tout de suite. пастор, ты не перепутал слово. Может быть, не благословение будет, там, может, другое слово. Tu- Да tu n'es нет, pas я не trompé de mot. ошибся. Именно слово благословение. Non, c'est le mot bénédiction. Ты благословлен Tu es béni во Христе Иисусе. en Jésus-Christ. Мы во Христе. On est en Jésus. Я во Христе, ты во Христе. Мы уже благословены. Nous sommes déjà bénis. Первый этап для того, чтобы выйти из трудностей, Première étape pour sortir d'une situation difficile, это здесь выйти из них. c'est de sortir notre mauvais raisonnement. Первый этап для чуда, это здесь. Première étape du miracle, c'est ici, dans la tête. Это здесь допустить чудо. C'est de laisser le miracle. Допустить, что возможно чудо. Вот это первое чудо. Laisser au miracle qu'il peut se produire. Некоторым из нас мы не можем, мы на это не способны. Вот, потому что настолько все забито уже, что оно у нас здесь, мы даже боимся трогать. Il y a des personnes ici que c'est difficile de laisser passer cette idée que le Мы даже miracle peut se боимся produire. допустить, что по-другому может быть. C'est difficile pour nous de laisser penser que ça peut être d'une autre façon. Но на самом деле Библия говорит, что все возможно. Mais la Bible Верующим. déclare que tout est possible. Итак, возьми и посмотри на себя, как на победителя, а не на проигравшего. Non, regarde toi-même comme étant une personne de victoire qui a gagné. Бог обращался к Гедеону, как говорит с ним, как о сильным, не в то время, когда Гедеон выиграл, а в то время, когда он спрятался. Donc Dieu il s'est adressé à Gédéon comme une personne étant forte avant qu'il gagne. То есть он в это время прячется, Donc Gédéon se и cache Бог с ним говорит, как ты сильный.
Et Dieu lui dit, comment tu es fort. Бог даже в тех ситуациях, которые ты и я, мы проигрываем, Он продолжает верить, что ты достаточно силен, чтобы выйти из этих трудностей. Même dans les situations que nous, on passe à travers, qui sont difficiles, Dieu nous dit que nous, on est fort et qu'on peut passer à travers. Amen. Amen. Итак, святые, ты и я, мы являемся решением. Toi et moi, nous sommes une solution. Иисус говорит, Et Jésus dit, вы дайте им есть. donnez-leur à manger. Иисус обращался с этими словами не к народу, а к ученикам. Il disait ces paroles à ses disciples. К ученикам. À ses disciples. Каждый, кто является учеником, он является решением чьей-то проблемы. Chaque disciple est une solution. Если ты просто прихожанин, так просто ты не ученик, можешь... Но если ты ученик, это слово для тебя. Именно Иисус сказал это ученикам. Он мог сказать, ну вас только 12 человек, хорошо, давайте еще возьмите еще 100, вас будет 112, чтобы кому-то дали, это быстрее пойдет. Ну, если, дать 12 человекам раздать пищу, или же позвать, возьмите еще 500, сюда всем и раздайте. Ну, это же быстрее будет, нет. Donner à 12 ou donner à 500, ça aurait été plus vite. Он дал именно 12 ученикам. Mais il a donné seulement aux 12 Каждый disciples. учеником, Chacun qui est un disciple, он должен знать, что он является решением. il doit savoir qu'il est une solution. Каждый ученик – это решение. Chaque disciple est une solution. Этот мир, в котором мы живем, Dans le monde que nous vivons, ты решение для этого мира. tu es une solution pour le monde. Мы должны менять здесь. И понимать, что даже будучи иммигрантами, будучи нету разницы, мы должны менять здесь. Et il faut changer ici ce qu'on a dans notre tête, peu importe le futur immigrant. Amen. Ладно. Amen. Amen. Проблема это не ты. Проблема problème, это c'est просто pas toi. проблема. Le problème, c'est juste un problème. Проблема это не ты. Это не я. Проблема это просто проблема. Но ты личность, которая имеешь какую-то проблему, но ты не проблема. Ce n'est pas un problème. Le problème, c'est un problème. Ты благословение. Амин. Tu es Давайте béni. встанем. Бог благ. Амин. Давайте просто помолимся. На самом деле я, возможно, эту тему как-то я не так, как-то много смеялся, шутки и так далее, но я хочу, чтобы вы поняли суть. Никто не вправе забирать у тебя радость, мир. Никто твою позицию не ущемляет. Во Христе Иисусе ты имеешь положение. Ты уже стоишь, ты во Христе Иисусе. Бог тебя посадил, ты во Христе. Какая бы ни была ситуация, всегда держись, как сказать, уверенно. Знай, кто ты. Знай, кто ты. И веди себя, то есть каков ты, именно так. Ты Божье дитё. Ты искупленный, ты оправданный. Дьявол под твоими ногами. Ты знай, чтобы не было, как бы даже болезненно, ты еще болеешь, но ты знаешь, что все равно я исцелен во Христе Иисусе. Веди себя по-другому. Ты не жертва. Ты решение. Ты решение. Ты решение. Никогда не смотри на себя как какой-то нет. Ты личность. Ты решение. Уважай себя, и тебя будут уважать. Ставь себя так, люди к тебе будут относиться так, как ты к себе относишься. Аллилуйя, Господь, спасибо тебе. Благодарим тебя, Господь, за сегодняшнее собрание, за Твое Слово, за Твое присутствие среди нас. Господь, на самом деле Ты говоришь каждому из нас, вы дайте им есть. Мы являемся решением для нужды людей. Мы являемся, Господь Бог, решениями для нужды людей. Господь, каждый из нас, мы являемся именно решением. Каждый есть решение для нужды, для чьей-то нужды. И я прошу, Господь, чтобы Ты дал нам это откровение, чтобы это откровение Божье обновилось внутри нас, чтобы мы знали, кто мы есть во Христе Иисусе. Чтобы мы знали, что мы дети Божьи, мы дети царя царей, мы дети,
Боже, мы на самом деле искуплены, мы оправданы, мы любимые у Господа. Господь, нету ничего такого, которое могло бы украсть радость Божия, которая в нас, мир Божий, который в нас, Господь, во имя Иисуса Христа. О, Бог, благослови Твой народ. Благослови моих братьев, моих сестер, которые здесь и которые отсутствуют. Господь, пусть придет это откровение, что мы не проблемы. Мы не проблемы, но мы ответ на нужды людей. Мы ответ на нужды людей, на нужды этого мира. Мы ответим друг для друга во имя Иисуса Христа. Помоги нам, Господь, иметь мышление победителя. Мышление, Господь Божий, людей, которые являются ответами, Господь. Спасибо Тебе. Христос, Ты в нас. Христос был ответом для этого мира. Теперь Христос в нас. Значит, мы являемся ответом. Мы носим ответ для людей в этом мире. Спасибо Тебе. Спасибо Тебе, Господь. Люди нуждаются в спасении. Люди нуждаются в спасении. Помоги нам, как церковь. Помоги каждому, Господь. Будь этим решением нести спасение людям, нести спасение по этому миру. Господь Бог, невзирая на то, как мы живем, что мы проходим, но, Господь, мы спасены. Мы можем делиться уже тем, что у нас есть. Мы можем делиться спасением. По крайней мере, спасение у нас уже есть. У нас спасение есть, Господь. Помоги нам делиться тем, что мы уже имеем. О, Господь, мы поклоняемся Тебе. Мы благодарим Тебя, Господь, что мы в Тебе, и Ты в нас. Мы благодарим Тебя, Господь, что мы победители. Да, Господь. Боже, мы победители. Мы победители, мы славим Тебя. О, Господь, спасибо Тебе. Благословим Твое прекрасное имя. Аллилуйя. Благословим имя Твое, Господь Иисус. Благословим имя Твое, Господь. Аллилуйя. Аминь. Послушайте. Дайте им то, что у вас есть. Минимум спасения у тебя есть, у меня есть. Минимум спасения есть у тебя, у меня есть. Здоровье есть. Благословение есть. Мир есть. То есть делись тем, что у тебя есть. Зачем тебе со мной делиться спасением? У меня спасение есть. Нам нужно делиться спасением с этим миром. Аминь. Нам нужно делиться спасением с миром. Мир ждет нас. Святые. И есть радость, тогда ты поймешь, что Иисус говорит. Блаженны давать, нежели получать. Когда ты благословляешь, что ты даешь добрые, ты даешь кому-то спасением. Мы не спасаем, мы поймем, что я имею в виду. Или же ты кого-то благословил, ты видишь его радость. Знаешь? То есть ты блажен. У тебя такая радость переполняет сердце. Не от того, что ты получил, но от того, что ты увидел радость других людей. Аминь. Пусть Бог благословит каждого из нас. Ранним утром я жажду познавать Тебя, сердцем сокрушенным пред Тобой. Божий Дух наполни дом, мир и свет в сердце моем. Вновь войду я в новый день для Тебя. Бог живой, Ты в моей жизни действуешь, о, Твоя кровь омыла грех мой. Прославлять смысл жизни каждый день, о, я бегу в Твои объятия, Бог.
глазами полными огня. Мы жаждем видеть чудеса. Действуй в нас и через нас, Бог. Скажи! Бог живой, ты в моей жизни действуешь, действуешь, во-во. Твоя кровь омыла грех мой. Прославлять смысл жизни каждый день, во-во. Я бегу в твои объятия, Бог. Бог живой, ты в моей жизни действуешь, действуешь, во-во. Твоя кровь омыла грех мой. Прославлять смысл жизни каждый день, во-во. Я бегу в твои объятия, Бог. Чтоб за тобой идти, нести всем свет твой, твои объятия. Бегу, мой Бог, всегда. В тебе укроюсь, открой свои пути, чтоб за тобой идти, нести всем свет твой. Ты со мною, твой дух ведет меня и наполняет своей силой. Ты живой Бог, яви нам чудеса и покажи нам свою славу. Ты со мною, твой дух ведет меня и наполняет своей силой. Ты живой Бог, яви нам чудеса и покажи нам свою славу. Ты со мною, твой дух ведет меня и наполняет своей силой. Ты живой Бог, яви нам чудеса и покажи нам свою славу. Бог живой, ты в моей жизни действуешь, действуешь, во-во. Твоя кровь омыла грех мой. Прославлять смысл жизни каждый день, во-во. Я бегу в твои объятия, Бог. Бог живой, ты в моей жизни действуешь, действуешь, во-во. Твоя кровь омыла грех мой. Прославлять смысл жизни каждый день, во-во. Я бегу в твои объятия, Бог. Бог живой, Бог живой, ты в моей жизни действуешь, действуешь, во-во. Твоя кровь омыла грех мой. Прославлять смысл жизни каждый день, во. Я бегу в твои объятия, Бог. Аллилуйя, слава тебе! Ты живой Бог, Господь, спасибо тебе! Ты большой Бог, мы дети царя царей, мы дети Господа господствующих, потому что мы господа на этой земле, а Господь господствующий, Господь над нами, Он наша голова. Мы цари, мы царственное священство, а Он царь царей. Наш Господь, Он царь царей, потому что Ты царь, потому что Ты Его невеста.
Аллилуйя. Как пастор сегодня проповедовал о том, чтобы мы обновляли наше мышление, мы обновляли наш ум. Потому что мышление этого мира говорит так, что если ты хочешь иметь, то ты должен к себе все тянуть. Но в Царством Божьем действуют другие законы. Написано: давайте и дастся вам. Говорится так, что если ты хочешь быть первым, будь последним. Поэтому мы с вами должны пребывать в Слове Божьем, для того, чтобы Божье Царство, оно могло влиять на наше мышление. Для того, чтобы наше мышление могло преобразовываться. И как написано в Евангелии от Иоанна, 15 глава, 7 стих, написано так, что «Если ты пребудешь во мне, и слова мои пребудут в вас, то чего не попросишь, чего не попросите, написано, что будет вам». Поэтому мы сейчас молимся за эти финансы, мы сейчас молимся за каждого даятеля, за каждое сердце, которое открыто для Господа. И мы говорим во имя Иисуса Христа: Господь, вот мы, вот наша верность, вот наша любовь, Господь. Просто смотри, Господь, насколько мы, может быть, не все, что есть у нас, но то, что мы приносим, Господь, чем мы можем послужить Тебе, чем мы можем послужить для Царства Твоего, для Церкви, для того, чтобы служение это распространялось, для того, чтобы Твоя, Господь, Твое Царство, оно росло, Господь. Вот это тем, чем мы можем поделиться. Это то, что мы можем принести Тебе. И как мы верны, Господь, Твоему Слову, где говорится: давайте и дастся вам во имя Иисуса. Мы, Господь, благодарим Тебя за каждого даятеля, за каждое сердце. И мы говорим сейчас: всякая финансовая проблема, всякая финансовая гора, которая стоит перед Твоим благословением, мы говорим: встань и ввергнись в море во имя Иисуса Христа. Мы разбиваем сейчас всякое проклятие нищеты во имя Иисуса Христа. Мы говорим, что дети Царя Царей обеспечены, что есть благословение для детей Божьих на этой земле. И мы, Господь, просто мы доверяем Тебе наши жизни, мы доверяем Тебе наши финансы. Мы открываем, Господь, свои сердца. Мы, Господь, открыты для того, чтобы принимать от Тебя. Ты богатый Бог, все золото и все серебро принадлежит Тебе. И мы благодарим Тебя, Господь, что Ты для своих детей не пожалел ничего, но Ты отдал самое дорогое, что у Тебя было. Ты отдал Сына Своего, единородного, в котором есть искупление, в котором есть оправдание, в котором есть обогащение, в котором есть обновление ума. Во имя Иисуса Христа мы благодарим, Господь, Тебя. Спасибо Тебе. Господь, благослови народ Твой, чтобы, Господь, народ Твой были даятелями, чтобы они, Господь, могли давать, чтобы, Господь, их банковский счет, он был божественным небесным банковским счетом во имя Иисуса Христа, чтобы никогда не иссякало масло в их банках, в их счетах во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе, Господь. Мы благодарим Тебя. Слава Тебе. Аллилуйя. Бог большой, Бог живой. Бог царствует. Аллилуйя. Слава Тебе. Аллилуйя. Спасибо Тебе. Спасибо Тебе, Господь, за то, что Ты действуешь, Господь, за то, что Ты царствуешь, за то, что Ты живой, за то, что Ты, Господь, поднимаешь нас. У которого Господь есть Бог. Аллилуйя. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Возвысь свой голос. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Скажи: мы тот народ. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Скажи это с верой. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Аллилуйя. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Блажен! Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Ты блажен народ.
Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Скажи, я тот народ, у которого Господь есть Бог. Я тот народ, у которого Господь есть Бог. Восстань, Господь! Восстань, Господь, и рассеются враги Твои. Все ложные боги исчезнут с лица земли. Аллилуйя. Восстань, Господь, и рассеются враги Твои. Все ложные боги исчезнут с лица земли. Блажен! Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Я говорю благословение над Твоим народом, Отец. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Мы тот народ. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Да, ты тот народ, у которого Господь есть Бог. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Это тот Бог, который сотворил небо и Мы землю. тот народ, у которого Господь есть Бог. Да. Аминь. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. Восстань! Аллилуйя. Восстань, Господь, и рассеются враги Твои. Все ложные боги исчезнут с лица земли. Восстань, Господь, и рассеются враги Твои. Аллилуйя. Все ложные боги исчезнут с лица земли. Восстань, Господь! Восстань, Господь, и рассеются враги Твои. Аллилуйя. Всякая нищета рассеется. Все ложные боги исчезнут с лица земли. Всякая болезнь уйдет. Восстань, Господь, и рассеются враги Твои. Устройство придет. Все ложные боги исчезнут с лица земли. Ты один Бог живой. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Быстрее. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Блажен! Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Скажи, я тот народ. Я тот народ, у которого Господь есть Бог. Я тот народ. Еще раз скажи. Я тот народ, у которого Господь есть Бог. Слава Тебе. Спасибо Тебе, Господь. Спасибо Тебе, что Ты царь царей, что Ты Господь господствующих, что Ты нас всем во имя Иисуса. И Ты тот Господь, который искупил нас от всякого проклятия. Ты привел нас в царство Сына Твоего, единородного и первородного ныне, потому что воскрес. Воскрес Иисус. Господь воскрес. И когда Он воскрес, Он сказал ученикам: не отлучайтесь от Иерусалима, ибо изолью на вас от Духа Святого. Аллилуйя. И ты сейчас стоишь здесь, потому что Дух Святой был излит в твое сердце. Аллилуйя. Потому что живой Господь сейчас живет внутри тебя. И ты сейчас царственное священство. И ты сейчас новое творение, ты сейчас новый человек. И старое все прошло. И если дьявол тебе что-то напоминает, ты говори ему: старое все прошло, потому что я новое творение, я новый человек. Вот я, Господь, пошли меня во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: Аминь.
Твой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.